Приветствую, друзья! Программа «Просто вкусно» на канале Якутия-24, как обычно, вечером. Я Петр Цепандин, нахожусь в гастростудии ресторана «Мусхая» у Семена Дарбахова. Приветствую, Семен, и к нам в гости пришел человек, большой человек, Виталий Щукин. Виталий, приветствую, приятно познакомиться. Виталий нужно представить как актер, вайнер, стример, КВНщик, просто человек-оркестр, много чего, мы всего этого коснемся. Первый традиционный вопрос, который я обычно всегда своим гостям задаю. С чем ты к нам сегодня пришел, так как у нас все-таки кулинарное ток-шоу, что мы будем делать, что готовить? Виталий? Сегодня мы будем готовить жульен с пюре. Ой, это что такое вообще? Жульен – это курица с сыром Ага, и шампиньонами, с грибами. все понятно. такое- Это как, это получается как второе блюдо, да? Да. Второе блюдо. Как соус, можно бы, как сказать, гарниру. Показываешь свой домашний рецепт, да? Да. Это твое фирменное Это мое любимое блюдо просто. Да, любимое это- блюдо. да. То есть, блин, у нас этот же традиционный вопрос должен был быть. Что ты Ну да. будешь... Ну да. Что теперь придется другой вопрос задавать? Хорошо. Сколько времени готовится, как долго это все делается? Нет, не так долго, минут 30, наверное. Минут 30. Хорошо, мы за время передачи это успеваем, это классно. И до того, как мы начнем, чтобы ты не стоял просто так, задаю вопрос, который традиционный. Расскажи, пожалуйста, немножко о себе. И давай параллельно что-то делать. Семен тебе может помогать, я могу тебе Начнем, помогать, наверное, если что. Самое долгое, скорее всего, это будет у нас. Да. Курочка. Давай. Да, давай Нет, специальную досочку досочку для отдельную. курочки, чтобы потом мы можем ее убрать. И Тряпку начнем, да? Давайте, что о себе? Ну, где вырос, Давай я. где родился и как дошел до жизни такой, мы это называем обычно. Родился в городе Якутске, Так. всю жизнь жил здесь. Ага. Ну, летом, как всегда, родители в деревню отправляли, как и всех детей, мне кажется. Да? Что? Там Какую? еще лук есть, да? Нет, все? Все, да. Какую? Ты можешь. Чемная, Татта. Татти. Да. Ты родили Таттинские, получается? Да, мама именно Татинская, Ага. отец у меня городской. И поэтому творческие, наверное. Таттинские же все там, все же великие Да, наши да, у меня, якутские. по линии мамы у меня очень много художников. Все творческие, поэтому ты творческий. Да, творческие. У меня нет. Актерское именно, наверное, от отца все-таки перешло, потому что он со всеми так разговаривал, как со всеми мог общий язык найти. Он такой человек общества был, все его уважали. Такой уважаемый человек на самом деле был. Хорошо. Предприниматель, да. Ага. Опс. Так. Вот, из этого как-то все перешло ко мне. Вот, учился в школе, закончил. Да, закончил. Так или кубиками? Да не важно, просто. Ну, А я ничего готовить не буду, да? Нет, ты ты курицей можешь. займись окей, курицей, окей. да, и параллельно рассказываешь, продолжаешь. А я иногда вопросы задаю. Если ты будешь долго рассказывать, это хорошо. Я после школы поступил в ЕИП. Куда? ЕИП, Это что такое? Экономический... да. Я на самом деле высшее образование получал лет 10. Я очень долго, да, очень долго заканчивал, но ничего, я не мог определиться на самом деле после школы, кем я хочу быть. И вот я бы на самом деле добавил бы в школьную программу еще больше, ну типа года 2, потому что не все дети могут понять за 11 лет, типа, кем они хотят стать. В смысле, подожди, ты предлагаешь, чтобы не 10 лет, а 12 лет учились? Даже 13, потому что мне это не хватило, серьезно, я не знал. И вот после того, когда я уже поступил на финансиста, экономиста, Ага. я начал работать, ну, подрабатывать там, мы начали снимать скетчи, вайны, когда по КВНу все это параллельно шло. Подожди, ты вроде как экономист, но начал снимать скетчи вайны. Да, потому что все-таки со школы занимаюсь КВНом, и мне когда по душе было. Как занимался на самом деле, это как хобби Ну, было. КВН, когда ты в школе учился, КВН просто был на жесткой волне, правильно? Да. Якутские первооткрыватели уже давным-давно, ребята, да? Уже Да. такие, ну, там, вышкой выступали. Да. Вот. Ну, и- я их не знал. Не знал? Не знал, но потом Да? только с ними познакомился. Но КВН все равно был такой, ну, Да, движение такое. на хайпе мощное. было, да. И Ага. Чеснок надо, да, еще почистить? Давай я пока почищу чеснок. Я чеснок вижу. Так. И как-то вот, ну, доучиться надо было. Я доучился все-таки на экономиста, высшее образование получил. Больная тема была, да? Походу больная тема, но учитывая то, что ты 10 лет, которые обычно люди за 5, да, стандартно. И вот параллельно, как бы, да, высшее образование, я работал и понял, что все-таки камера любит меня. Камера любит меня, Так. когда мне нравится создавать какой-то контент, Ага. что-то придумывать. И вот так пошло-поехало. Сейчас вот мы
начинали с вайнов 6-секундных, сейчас уже снимаем фильмы. Вот так вот, как-то так плавненько все перешло. Ну, то есть у тебя и все получается, да? То есть ты сам актер, можешь еще и придумать, сценарист получается, да? да. Можешь оператор-постановщик, Да, художественный постановщик, и этому как и всему- режиссер. И этому всему учит КВН вообще. А. Школа КВН очень такая сильная, в тебе развивает именно лидерские качества, работа в команде, также написание шуток, как сценарист, как и актер Да, играешь, да, да. да. Потому что у тебя нет на то время, ты студент, откуда у тебя там авторы, Конечно. все сам сидишь, придумываешь там. Ага. И все это нарабатывается с годами, очень много лет. И Отрабатывается Да, на зрителя. отрабатывается, да. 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 Ну, фундамент залаживать получается, да? да, фундамент залаживают конкретно. Так, тем более мы до Первого канала дошли. Мгм. Это Ну, скорее всего, Сочи было, наверное, да, музыкальный да, фестиваль. мы Ну, там и выступали. Вы же в а Вышке там это играли брали. или нет? Нет, мы играли в премьер-лиге. Премьер-лиги, Да. премьерки, да, так. У младшего Маслякова. Мгм. И вот там редактура очень конкретная, там страшно. Там Несмотря на то, что говорят, цензуры нет, но она есть. очень сильная цензура. Мгм. И не хотят банальности. Если у кого-то такая шутка есть, все, отбрасывается шутка мгновенно. Ты в день приносишь 30 шуток, из них может остаться только одна. И и каждый день вот так вот, 30 шуток, одна остается, 30 шуток. И у тебя за неделю вот 7 шуток остается, 7 миниатюр, которые ты показываешь на сцене. И все. И это вот, прикинь, вот. это И вот еще там не- и А эти авторство, редактора и- поэтому в этом Это сидят. Я думал, еще чем не они факт, занимаются, это Чевурин, Не, там, да, они еще кто-то. смешное То есть все осталось, да? все ребята, Да. значит, Это эти еще не факт, что смешное осталось. редакторами Эй, работают. подожди, вот так нормально? Чеснок? Или Ну, по как? идее, можно было задавить ее. А, Нет, просто выдавить. И мы так делали. через это, Да. ну, понятно. Ну, Это в тебе самом любят. конце почти добавляем. Ну и вот, редактура, конечно То же. есть, получается, КВН первая же школа жизни это КВН. Да. Работа на камеру тоже так же. Ну, Вообще все конкретно. Ну там, конечно, да. а войны как это? Ну, просто на волне популярности получилось или как? А войны, да, на волне Это же войны, популярности. это же, ну как, это короткие ролики, желательно смешные. Да, изначально Вайн это было приложение, как Инстаграм, только там можно было закидывать 6-секундные видео, и все. Вот такая вот площадка была, где 6 секунд, вот и все. И за 6 секунд надо было успеть. Что-то показать. Да. И поэтому так Да, все быстро. Да, да. Завязка, развязка, еще и насмешить нужно. Коль- До 6 коль- секунд. 6 секунд это очень мало. Это Ну да, нужно да. талант иметь, мне кажется. Я сейчас не вспоминаю, как это мы писали, не знаю. Ну, как-то получалось. Затем в Инстаграме 15 секунд появилось. Да, Там еще уже короткие. более-менее. Затем минута, вообще с лафа. IGTV вообще там без ограничений. Ну, Так, как-то а так. сейчас тогда ты направление твоих занятий чем? Кино. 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 Кино, Да. кино. Ну вот ваш фильм, который стал самым кассовым фильмом. Да. Ты какое участие там принимал? Мы, Актер. мы актеры и мы директора, можно То сказать. есть, то есть да. получается, у вас творческая группа. Творческое объединение, да, Сорат и Hits Production. Мы Как? Сорат, Сорат. Сорат, да. Ага. И Hits Production, Hits Production. да. Вот наши два объединения слились вместе, можно сказать, воедино. И вот начали делать. Мы по концертам, по гастролям еще, кстати, ездим. И вот То как есть идея вы прошла. выступаете тогда своими скетчами, да, типа так? или Да, как? да. Ага. Изначально скетчи снимали, затем начали вот по гастролям ездить, и идея прошла вот фильм снять совместный. А почему мы нет? Сняли, получилось. Самый кассовый фильм получился. Получился. Да. Ну, то есть вы попали ровно в целевую аудиторию, получается. Ну, все любят комедию на самом деле. Вообще юмор это самый сложный жанр. Самые сложные. Самый считается сложный, всегда но так, да. И в то же время самый, который, нравится людям. Ну да, ну он легкий, все. Да, Пришел, да, посмотрел, хорошее настроение, пошел. Да. Как-то так. Новенькие Да. словечки. А? Да? Новенькие словечки. Да, узнал. новенькие словечки. Но всегда считается, что юмор один из самых сложных жанров, ну, допустим, стендапер, да, ну это очень сложно же. да, Очень то есть- сложный. Очень сложно. Но... Я бы в стендапе себя не смог, наверное, проявить себя, потому что
очень много стилей, юмора вообще. А стендап не для меня. Потому что, Ну ты как актер. да. Ну вот харизматичная внешность, а что нужно еще, чтобы рассмешить? Подача нужна. Нужна подача именно диалога. Подать, как ты преподносишь свою шутку. Это от много чего от этого тоже зависит на самом деле. Ну и от внешнего вида, Да. да, как интонация и все Да, прочее. мимика лица. да. А анекдоты хорошо рассказываешь? Нет, очень плохо, это у меня Так, не умею. да? А что умеешь тогда, скажи? В чем Сниматься, твоя сниматься. сила? В чем твоя сила тогда? Моя сила в мимике лица. Да. Ага, как У меня лицо как пластилин. Я Джим Керри? всё- Да, типа такого. типа такого, да? Такого, да. А. Ну, Джим Керри же этим же вышел практически, считается. Ну да. И- Мистер Бин. А, Мистер Бин тоже так. всякие лица делает, крутит. Ну, крутой человек. А у тебя есть ну, герои, которые, ну вот, Джеки Чан. из старшего поколения, которые, Джеки Чан. Ну, из со всего которые мира. вроде как бы и серьезные, и вроде как бы и комические, и вроде и дерется. Ну, вот Джеки Чан крутой. А не Самма Хонг? Нет. Нет, по внешности, может быть, да. По внешности, может быть, да, да. А так Джеки Чан. На самом деле Джеки Чан вообще, он два стиля, которые, да. Взял, смешал, да. Да, драка и юмор. Это Ну. как можно связать на самом деле? Вроде бы никак, но он это сделал. Ну, Он продвигал свою линию до конца, сейчас просто легенда, человек-легенда. уже стал, да. Ну, его Голливуд же очень долго не принимал, а потом все-таки принял, и все, он там уже практически Многие свой. до сих пор хотят научиться. Что там было? По-моему, первый фильм «Час пик», да, был? Не, Ну, нет, я имею в виду, когда с голливудский, когда голливудский, возможно, да, час Да, пик. «Час пик», именно. да, с Крисом Роком, Нет, да. вроде. А? Вроде нет. Не, голливудский, который уже имел в виду успех. Ну, не суть, как бы, да. Джеки Чан, ну вот твой, да. А из российских, может быть, ну, не знаю, там, Задорнов, Жванецкий, Райкин там. Нагиев. А, просто потому Нагиев. что кривляется. Нет, потому что у него, он раньше же снимал «Осторожно, «Осторожно, модерн». модерн», да. Он Они тоже- с Ростом снимали вдвоем. Да, и это было тоже как в то же время, как вайны, как скетчи. Ага. Понимаешь? Каждый раз одни и те же персонажи, Перевоплощается. да, перевоплощаются, тоже надевают парики, Ага. разные сценки. Это тоже в то же время, Тяжело, но это те же самые сценки. Из этого для меня, вот. И Нагиев. сейчас, да, Нагиев просто актер очень крутой. Чикатило, вот, например, снялся в сериале вообще. Ну. М, Как раз недавно второй Да, сезон. да. я не Он видел. просто гениальный актер, Ага. гениальный чувак. Ну, хотел бы с ним познакомиться? Или Да, уже? Или да. уже? Нет, еще не познакомился, но надеюсь, скоро познакомлюсь. Мгм. Надеюсь, очень скоро. Хорошо, тогда забегая чуть-чуть вперед, твои мечты, какие, вот, допустим, в творческом плане, в профессиональном плане? Познакомиться с Нагиевым, ладно, первое, второе. Да таких нет конкретно, вот Ага. именно. Я себе не, у меня мечты нет такой конкретно. Да, ну, которой- допустим, в Голливуде сняться, там, и в российском полнометражке, там, полном метре сняться. Да, полнометражный. Ну, быть известным на всю Россию, это классно, я думаю. Мгм. С одной стороны классно, с другой стороны не Ну, классно. якутского актера, по-моему, нету еще, который был известен на... Да, такого известного нет еще. Ну, есть пара ролей, которые, ну, снимались там в российских, да, фильмах. Есть, Голливудского нету точно. Голливудского нет. Где Ну, он на самом деле, наше кино нужно развивать. У нас, у наших фильмов есть свой Когда ты стиль. говоришь наш, имеешь в виду якутский или? Да, якутский. Так. Именно вот называют Сахавуд. Сахавод, да, Да. уже. Все по России все боятся, когда вот приезжают якуты. То Так всё, опять, они все, фестиваль- опять все награды заберут. Ну. Да. Но это же хорошо, на самом деле. Ну Щас да. якутское кино очень сильно развивается. Все боятся, молодцы. И мы это умеем делать. И мы это умеем делать за маленький бюджет. Кстати, да, Да. и это в этом тоже, да, феномен считается. Да. А в чем секрет тогда, на твой взгляд? Секрет? Что случилось? Вдруг не было, потом резко все начали снимать. Не, ну конечно, да, первые фильмы снимали там за деньги, за фильмы, за государственные деньги. Потом появились независимые студии, там небольшие фильмы, буквально за 1 000 000 рублей, да, деревянных начали снимать. Вот я не знаю. Это вот какой-то феномен на самом деле. Феномен, да. Ну, Своя как- подача. Есть своя феномен подача. корейского кино, есть феномен там казахское кино в какой-то момент выстрелил. У нас Сейчас есть якут- стержень какой-то есть. Вот, Своя невидимый, подача. да, своя подача. Подача, свое видение. Да. Ну, И то есть- народу это заходит. Не, ну потом же нельзя сказать, что все якутские фильмы сняты ну, в какой-то единой стилистике. Нет такой. вообще. Нету же. Вообще. Да, оно ну не такое сказать же, что вот разностороннее. посмотреть, все, ну вот казахский, наверное, видно. Корейский,
да, там видно, да. А Видно. тут якутского У всех сложно. все по-разному, Индийский да. там, ну, все видно, да. А тут Все тоже по-разному снимают, у каждого режиссера свой стиль. Ну, то есть Да, ты не да. можешь, ответа Не нету, могу. Нет, почему вот ответа так нет. вот это произошло. У нас То есть конкуренция между то- собой сильная. Вот, Кстати, да, вот это. тоже залог успеха, на самом Ага. деле. Мы друг друга вот тут этим боремся друг с другом Ага. и растем очень сильно, Это развиваемся. стимулирует. нет? Да, стимулирует очень сильно. Ладно, мы как Так, бы что-то какие-то подготовки да, сделали. Мы хорошо болтаем, но Да. при этом надо еще и хорошо приготовить. Курицу, Потому что- наверное. Так, курицу ну, Сковородку? сначала начнем жарить лук. Сковородку. Сковородка, да? Нужна сковородка, Вот, Так, черную давай. ага. Черный традиционный. растительное масло, либо оливковое. На большой огонь. Это оливковое? Да? Окей. Не, это обычно растительное. Обычно растительное. Это тоже обычно растительное. Ну, Обжариваем лук, да. можем ждать, не ждать, что оно подогреется. Да, сразу можем. Чеснок позже. Чеснок, да, попозже. Сейчас начнем. Еще прибор нужно, чтобы перемешивать это. Да, я его Боже, уже иду лопаточкой. я его уже А, ты иду уже за- идешь. Виталий, Можем спокойно. когда я тебя просил отправить информацию о тебе, Ага. вот, WhatsApp мы с тобой списывались, первым делом ты написал «отец троих детей». Это очень круто, то, что ты так сделал, да, потому что обычно всегда же считается так, что, ну, человека видят общество, либо его знакомый кем-то, да, ну, допустим, Семен Тарбахов, шеф-повар ресторана «Мусхая», все, лаконично, да. А когда человек сам тебя кем осуществляет, ты первым делом написал «отец троих детей». Это очень похвально, это очень круто, да. Расскажи немножко о себе и своих детей, о семье. Ну что ж. Почему именно вот это? Это же, может Не быть, знаю, одно ну, из самых твоих больших Многодетный отец. В свои 30 я уже многодетный отец, на самом деле. Это, достижений. это очень Но, рано. но это же не из-за бесплатной парковки, правильно? Нет, конечно. Но, Это из-за любви к детям, на самом деле. но. Именно дети меня мотивируют работать, двигаться дальше, развиваться. Все для них, все для детей. Отцом, на самом деле, я стал в 18 лет. Это было во 2-м курсе, да. Я был в шоке, на самом деле. Я еще в то время стоял, рэп читал. Там с пацанами стоим, на улице рэп читаем. Там, фа. И говорю, пацан Да, и приходит. я пацанам подхожу, говорю, ребят, я, походу, скоро батей стану. Они давай там все ржать. Я 18-летний пухлый пацан такой стою, рэп читаю. Ну, кому, куда. Но Можем. многие же сдаются, бывает, типа, родители типа, боятся. Добавляем? Да, можно. Боятся, ну. Я осознался. Что почувствовал, кроме теплоты в груди? Ответственность. Именно пора взрослеть. Ну, то есть Понял, ты, что получается, рано повзрослел и зрелый не по годам, получается. да. Это про тебя тогда история, да? Ну, я сейчас до сих пор остаюсь с ребенком из этого, как бы. А мы все пацаны остаемся Да, ребенком, это нормально. Мужики. Вот вроде мужик, отец 3 детей, там, но веду себя как ребенок. Я играю в игры компьютерные. Кстати, мы этого тоже коснемся. Но, с одной стороны, это на самом деле хорошо. Моей дочке сейчас 11 лет, в этом году будет 12. И я как бы слежу за всеми трендами. Я знаю, что где, как ТикТок там. Она вот тоже монтирует видео, слежу за ее контентом. Что-то где-то подсказываю, где-то так. Ну, общее понимание есть. Сейчас бы, что такое типа BTS? Корейская кей-поп группа. Кей-поп группа, Да. да. Ну, я все про все это знаю. И как Ну, бы как связь держать с детьми, это нужно и надо. Ну, это круто. Вот, как бы, молодым отцом, так что быть, это не так уж и плохо. Наоборот, я думаю, с одной стороны, хорошо. Ну, подытаживая, скажу каждому свое, да. Это то, что твой путь такой, ну, вот, очень похвально. Я вообще отправил. Редко кто себе сразу так пишет, Да, что да, вот, для меня показалось, что, ну, условно, ты Удивительно. молодой, но тем не менее это круто. Семья, конечно, всегда быть должна на первом месте. Слушай, Всегда на ты еще снимался вот как актер в российском сериале. Да. Расскажу эту историю, как так получилось. Сериал называется «Саня Газуй». Так. Сериал называется «Саня Газуй». И попал я туда вообще случайно. Меня позвал оператор фильма «Агент Мамба» Иван Семенов. И Ванька, Ванька. Да, Ваня.
Да, мы с ним на охоту ездили. А, да? Да, Круто. давно, давно. И вот, Весь или половину? да, можно половину вот именно натереть, либо, да. Вот у нас как раз Петр этим займется. Да, пожалуйста. И, Все надо, Да, вот. на крупную. и вот он, Иван Семенов был оператором тоже сериала «Саня Газуй». Это российский сериал, московский проект. Мы снимали его в Уфе. В Уфе, да. Башкортостан. Так. Башкортостан, да. Родина меда, хорошо. Да. На самом деле, да, так спонтанно все это. Типа, будешь сниматься? Так, типа, нам нужен такой чувак смешной. Окей, давай. Сразу согласился. И как бы там отправляют Не, ну, самосъем называется. Будучи актером, ну кто так на такое отказывается, так как Да, говорится, да? Это же шанс. Конечно, да. Конечно, называется. Я проходил не кастинг, а самосъем. Сам себя снимаешь и отправляешь, высылаешь. Там А, режиссер тебя смотрит, Да-да-да-да. одобряет, не одобряет, все. И меня в этот же день одобрили через часа 3. Я вообще в шоке был. Ага. Ну, как Иван изначально показал режиссеру Филиппу мой инстаграм, как я там снимаю, чё, и сразу. Он такой сразу, походу, да, и все. Так, ну типаж подходит и все, Да. Так. И все, я полетел. На самом деле очень сильно боялся. Блин, я думал, с крутыми, вообще жесткими актерами буду. Ну так и было, что крутые актеры. Да, кто Но я играет? боялся, что будут все такие зазнавшиеся. Думал, уже все профессионалы своего дела. Типа, А, типа так кто, и делают, да, да. ты кто такой, что за... Ага. не Вот тот, мои кто грязные сделал, да. ботинки, да? Да, на самом деле я вообще очень классно влился. Просто вот так. Команда была очень, на самом деле, крутая. Так, подожди, съемки уже закончились. Съемки закончились, да, мы снимали целый месяц, Сериал вышел? 6 серий. Сериал на ОККО есть. А, есть. Да, Это уже такой есть, да, онлайн-сериал, да? да. А я не видел. Так, О, мы и должны около меня подготовить нету. еще муку. А кто снимался еще, кроме тебя? Не, это муку сюда прямо. И сметану тоже сюда. Да? И чеснок тоже сюда. Я думаю, надо масло замешать. Кроме меня снимался И о чем сериал вообще? Федорцов снимался. Федорцов. А, это который ментах. Да. Так. Убойная сила. Убойная сила, да. Ну, менты, Да. убойная сила, ага. Так. Ну, ты представьте, я человека видел в детстве по телевизору. Ага, с Хабенским И- вместе. Да. И тут он перед тобой. Мужичок такой стоит, прикольный. Он стоит, он в жизни такой же веселый, на самом деле. Ходит, шутит, там камера включается, он ходит. Там веселый, на самом деле, очень классно. Понравилось работать. И они профессионалы, на самом деле, очень. Они молодым помогают, вот это самое главное. Раскрыть, Делятся да, опытом, да. да? Стесняться. Не стесняться, помогают, где-то что-то как сыграть, они что-то подсказывают. Они не звезданулись, можно сказать. Вот в этом плане мне очень понравилось работать. Ну, то есть для тебя это получается положительный опыт. Ну и Да. другой уровень совсем получается. Совсем другой уровень. Совсем другой уровень. И съемок тоже совсем другой уровень. Там вообще, там бюджет другой, совсем намного больше. За каждым актером вообще чуть ли на руках не носит. Я вот когда приехал, что? Там водитель за тобой приедет, говорят. Неужели, да? Ого. Там ассистент подбегает на тебя куртку, если холодно, типа, все на площадке, если Типа холодно, стоп куртку, снято, сразу дрыкс. да, куртку надевает, кофе приносит. Ты стоишь в шоке, только вроде снимаешься, тебе уже все принесли, поднесли. В этом плане очень грамотно. Ну, то есть, получается, если тебе предложат, ты еще пойдешь. То есть сейчас ты уже Обязательно. сейчас ты уже в обойме. Да. Надеюсь, Актеров. будут еще звать. Надеюсь, еще будет продолжение сезона, надеюсь, будет второй сезон. А когда это произошло вообще? Когда это Осенью 21 года. В прошлом недавно, году? Да, полгода А, назад. И только вот вышло. Да. И только... Всё Нет, понятно. вышел-то давно уже. М. Тоже осенью, тем же самым. Почти сразу. Там монтажеры параллельно монтировали сериал этот. А, ну то есть съемки и сразу Да, снимают. да. А о чем сериал вообще? Сериал о девушке, вот именно Саня, это главная героиня, которая с детства любит чинить машины. Чинить машины. Как пацанка. С детства с отцом в гараже под машиной все время чинит. И в наше время, в нашем мире же Это не дозволено, да, чтобы девушка там в СТО работала. Ну, редкость, да. Да, Ну. в тему, типа, девушка. И ей никто не доверяет, ей никто, типа, машины...
И вот она пытается добиться Своё успеха. положение. Да, Ага. положение именно. Доказать, что она все-таки Перемешаем? ничем не хуже, чем мужики, короче. Так. И у нее это получается прекрасно. И я тоже А кого ты играешь? автослесарь, Ага. тоже там, да. Меня там зовут Гриша. Я весь в татуировках вот тут. Там Так. налепили Ну, такой, татуировки. Да, да. грим Брутальный такой мужик. И вот Ой. Это туда или? Не, лучше не туда, лучше туда. Так. Я обычно съедаю. Ну, вот примерно так. Об этом сериал. Ну хорошо, надо смотреть, в общем. Да, нужно. Порекомендуешь. Интересно очень. Слушай, а еще написано, что ты сам для себя рисковал, что вы рекламные ролики еще снимали. Ролики. Рекламные ролики. Ну, как изначально говорил, мы снимали видео, скетчи. И как-то надо было зарабатывать. А, монетизировать. Монетизировать всё это, да. Сейчас говорят, да. Да. И изначально мы снимали, да, это можно все добавлять. Сейчас подождем, пока курица сварится, да? И все добавим уже сметану, все сюда. Изначально мы снимали рекламу для пиццы. Пицца, суши. Чисто за бартер. Понимаете? Типа принесли набор, да, и мы целый вайн сняли. Там прикольно получился. Заодно поужинали, да? Да, заодно и поужинали. Вау, классно. Получилось раз, получилось два. Затем на нас начали выходить уже люди. Видят, что у нас реклама хорошо работает. И люди начали просто писать Ну, очень много, да. вы известные, примелькавшиеся Да. персонажи, получается. И Так. все, и начали снимать рекламу, и у нас это очень классно получалось. Именно подвязывать как какой-то магазин, какой-то продукт с какой-то смешной ситуацией. Жизненной, можно сказать. Жиза называется. И у нас это классно получилось, и все, заказов стало еще больше. Мы начали еще лучше работать. У нас появились операторы, монтажеры. Даже так. То Да, есть студия уже начала шириться, свет, да. У нас потом звукозаписывающая студия вообще появилась, ну, чтобы голос дублировать. да? Так. Ну, у нас очень классно все это так вот Ну, вы развиваетесь, получается. пошло-поехало, да. Мы любим снимать такую рекламу, которая людям запомнится. Запоминается. Ну, понятно. И реклама, которая сама себя распространяет. Вот самый главный плюс. Ну, То, что вот ты- бесплатно. да. Ну, тем более в наше время, да. Ну, да. то есть торбозное ради, как раньше говорили, а сейчас, Да. ну вот по WhatsApp рассылка, о, нифига, круто, да, Да, да. и все начинают рассылать. Друг друга просто Вирусная. друзьям отправляешь, да, вирусная. Ага. И вот самая рабочая реклама это вот вирусная. И самое главное, то, что у людей остается это в памяти. Да. То, что вот какая-то ситуация, вспоминают, что там было, там про кондиционер. Так, Вайн, ага. Они заходят там на страницу, заходят на ссылку, а там вот этот всё. магазин. Зашли, купили. Ну, круто. К финальной части нашего жульена подходим. На самом деле у меня жена готовит жульен. У меня жена вообще гениальный повар. Так, минутка рекламы. Можешь передавать поле Да. чудес? Молока, Можно. Женя, привет. Спасибо, что очень вкусно готовишь. Спасибо, что мои дети всегда сыты и довольны. Круто. Чеснок добавляем? Да. На самом деле, путь к мужчине, к сердцу лежит через желудок. Же. Это правильно. Это же неправильно. Это же, в смысле- Это же правильно. Нет, я имею в виду, Это это так и правильно. Это же как бы правда жизни. Да, вот я это хотел правда сказать. жизни, на самом Ну, а деле. что делать-то? Мы все кушаем, и тем более Каждый мужики. день. Ну, тебе Кушать жена же надо, да, да. да. Тем более вкусно и красиво кушать. Традиционный вопрос, который нельзя не задать. Твое любимое блюдо. Что ты любишь больше всего? Больше всего люблю пюре с курицей. И вот мы Вот сейчас это? готовим, А. да, тоже курица. Не знаю почему. Очень банально, но не знаю. Люблю и все. Люблю и все, да. Как Это якутская любовь с кухня детства. относится? Очень классно, хорошо. Люблю с детства. Хан с детства люблю. Многие сейчас Ботрах вообще, вообще. вообще люблю. Ботрахмины? Да, ну, Люди, многие, когда варят его даже, да, типа, не нравится запах. Нет, мне наоборот нравится. ну, мне ты тоже. уже в предвкушении, Да, да, уже думал, что-то будет. С оливчиком, да. Да. Нравится очень, на самом деле. А у тебя есть, типа, такое блюдо, когда готовишь только ты? Например, какой-нибудь семейный праздник, ну, грубо возьмем Новый год, там,
Или... Я? Да. Фирменное от Виталия. Я нет. Ну. Я могу сварить там креветки, чуть помочь жене, что-то подрезать, нарезать и все. А, У меня все готовка. Ну, супруга занимается делает жена, да. в основном, Ну, да? У жены очень много фишек. ну, например, бывает, что жены там пекут, салаты делают, ну, другие. А мужчины бывают там, ну, например, шашлык, плов от него. Гуся там, например. Нет, Гуся. вот у меня вот такого нет. А, А, Вот мне это, я вот над этим задумывался вот недавно. А что такое что-нибудь плов или почему нет? Нужно ну, попробовать типа научиться, мужской. да, Бывают же что такие такое. блюда, которые, ну, чисто мужские. Да. например. Ну, шашлык пожарить, окей, я могу, но я не сказал бы, что это какое-то мое фирменное. Просто пойти шашлык с семьей пожарить я могу. Но это не то фирменное, которое я бы мог бы, например, Ну, мясо, да, от этого. преподносить, типа, от Виталия, типа, да. Нет, я бы, Мясо от Щукина, например. Да, я нет, я пойду думал о том, куплю мясо и все. И все, да. Слушай, а ты работаешь очень много. А как отдыхаешь? Играю дома, за компьютером, вот так и расслабляюсь, отдыхаю, можно так сказать. разгружаешь это, мозг. разгружаю это с мозг. детства, наверное, да? Это у меня с компьютерные детства игры? как-то, да, компьютер именно. Не надоело? Нет. Да? Каждый раз новые игры выходят, каждый раз А, черт. Ну. да, новые тактики, многие новые эти. А в какие игры играешь? В КС, ну, в основном стрелялки. КС, Valorant, Warzone. Я в КС 1.6 играл, потом перестал. Ну, сейчас Global Offensive А, вышел. да. Вот там вообще. Condition Zero и все, и то я чуть-чуть немножко это турнуло и все. Я с отцом еще в детстве в Counter-Strike 1.3 ходил, играл. Когда, помните, в Мадуне был компьютер на втором этаже. Да, Это было компьютерные очень клубы, давно, да. Это очень было давно, и вот туда я с отцом ходили. Конец 90-х, вроде Да, первые, это конец 90-х был. первые клубы начинали появляться. Да, да. Я вот тогда полюбил Counter-Strike очень сильно. Ну, а как еще отдыхать? Я не знаю. Так, мы, может, добавим чуть-чуть молока? Это с бак. Сюда? Да. Или Ну, что? я думал, уже, по идее, уже готово. Да, ну, чуть-чуть, чтобы... Давай, хорошо. Да, можешь добавлять. Как скажет повар, Как скажет шеф. Вот. как скажет шеф. Так, Шеф. И сметанки, да? Добавляете? Добавляем сметаны. передай ложку, пожалуйста. Так, ложку. У нас, Чеснок мы добавили в грибы. да, есть немножко в курицу. Так, можешь передать грибы. Грибы. Да, у нас получается уже все ингредиенты подготавливаются. Наше пюре готово. Мне кажется, жюльен каждый по-своему готовит, походу, да? Ну, Это есть- такое блюдо, да, которое... Грубо Нет говоря, стандарта. жульен это у нас горячая закуска, грубо говоря. Да? Потому что в ресторанах он подается в маленьких таких жестяночек, в жестяных. Ну, вот как Да. формат, да? А Жульен, это же, по-моему, жульен, это Это с французского. Французская, да. Ну, А у меня ну, жена этот жульен этот преподносит вот в тарталетке наливает. Да-да-да. Ага. Вот, вот так вот красиво, она еще оформляет красиво там. И взял эту тарталетку, да, съел все на празднике эту. Хорошо. Классно, да. Это типа не надо на тарелку там выкладывать. А Быстрая просто когда в закуска стиле получается. фуршет есть, да. Подошел, взял, сел, наелся. Так, вот пюре. Ага. Все. Тебе надо, наверное, все это Все, это перемешать. я или- перемешаю, да. И, кстати, муку добавить нужно. Муку и сыр. И грибы. Ну, сыр, он, Грибы- я грибы- натер его уже, что-то я тоже Грибы внес сейчас, лепту. Можно добавить. Грибы можно... Давайте добавим сейчас. Так. Все вместе. У нас получилось молоко, сметана. Давай. Сметана, курица, грибы. А ложку можно еще одну? Муку добавим. Роль, которая это в будущем, да? Ну, например, кого бы ты не сыграл вообще никогда. Не хотел бы таких сильно играть людей, которые негативно, короче. След, да, след- да, след да, оставили в истории. Да, таким да. образом. И все, а так любого сыграл бы. Не, на самом деле, если меня позвать в драме сыграть, там, слезу пустить, я думаю, я бы смог бы удивить народ, зрителя. Хорошо. Слушай, тогда такой следующий вопрос. Сейчас мы уже затронули тему такую, да, что ну, один из самых сложных жанров это юмор, ну то есть рассмешить человека. Но при этом же есть какие-то пределы. Пределы Да. юмора Да. всегда.
Ну, Всегда. Нельзя шутить про это, про то. про то, да. Это У очень кого- много сейчас, в наше время, еще тем более. ограничений становится. Ограничений Вроде всё как бы больше, они, всё больше, да. они как вроде как бы и невидимые, но они появляются, да. Всё Ну, то есть больше про и этих больше. нельзя, Будет про религию толерантность. нельзя, про веру Да, нельзя, толерантность. про, ну, некая Очень много. толерантность. Рамки всегда были, М, и сейчас стало еще больше. Но ничего страшного, это зато тебя развивает в других направлениях развиваться, да, как-то по-другому вообще, по-другому юмор раскрывать. Нужно просто найти и все. А что-то придумать в юморе можно, на твой взгляд? В юморе, да. Стилей очень много на самом деле развивается Мгм. и не стоит на месте никогда. Может быть, да, эта шутка была уже сказана, но подача была другая, совсем по-другому. Юмор, я думаю, всегда он будет развиваться, всегда будет трансформироваться. Пюре сейчас? Нет, давайте. Не, пюре, я думал отдельно. Все. Вообще отдельно, ну, то есть Да, подача отдельно, да? Так, что туда добавляешь сыр? Так, У нас получается Полностью, да? кульминация уже, да? Полностью добавлю, нормально. а это твой Да, сыр, да, добавь. сделай хоть как хочешь. Я думаю, все. Все у нас, по идее, все, сыр добавляем. Ждем. На мелкий огонь поставили, да? Ага. Да, он вообще стоит. Огонь такой. был бы. Огонь, да. Электричество. Маленький огонь. Слушай, а любимая комедия твоя? Сейчас, потому что же, я не знаю, последние годы хорошие комедии вообще снимаются или нет? Да, ну, например, нравится «Мальчишник в Вегасе». Ну, лет Да, 10 назад, да, было, 15, да. Вот мне такие нравятся. Пришел, просто расслабился. Мгм. Мы Миллер нравится. Вот мне причем нравится Да, ну там он, черный юмор. черный юмор за гранью чуть-чуть. Да, и нам всегда охота вот такой юмор Мгм. снимать, именно черный. Причем И он, мы он- боимся. он чуть ли не такой туалетный называете его. Да, Ну, он туалетный, но почему нет? Почему у нас нельзя, а там можно? ну, у нас... Охота снимать именно. Так, Я ладно. не смотрел советские фильмы. Я родился в совсем другое время. И вот. Я смотрел зато «Убойный футбол». Вот, я просто вырос на этом фильме. Ну, Это, Китайский? Да, китайский фильм. мой сын в детстве говорил, футбольный футбол. «Убойный футбол». Футбольный футбол. Да, разборки в стиле кунг-фу. Да. Это вот Бан- фильмы, на которых я вырос. Да. Банда топора. Да. Вот фильмы, на которых я вырос, которые могу сейчас наконец-то сказать. Вот, да. Это я смотрел. Да, а тогда с этим вопрос. Вот ты же назвал эти некие фильмы, да? А какие планы у вас? Вот творческая группа, может быть, поделишься чем-нибудь? Что Сейчас снять, если... заключительную часть «Агент Мамбо 3» будем снимать. Снимать? Да. Ага. Нет, «Агент Мамбо», ну, финальная серия. Это третий фильм. Финальная часть, в общем, будет. Для финаль. Да. А может, как елки уже продолжать до 7-й, до 8-й? Нет, это уже... 3 уже заканчиваете? Да, уже нужно заканчивать. И, кстати, 14 апреля уже снова показываем «Агент Мамбо Трупак» в кинотеатрах. Приходите. Так, немножко Кстати, можно да, реклама, ага. да. И так как сейчас в кинотеатрах ничего не показывают, голливудских фильмов нет, и зато все сейчас снова повторяют. И вот мы «Агент Мамбо Трупак». Трупак, показываем снова, да. трупак, Трупак, да. трупак, ну. Попробуем. Я, может, кстати, не смотрел. Соль попробуем, да? Чтобы предварительно соль, перец. Мы не добавляли соль? Нормально. Да. Будете добавлять? Не, нормально, нормально. Нормально, да? Итак, что у нас осталось? А вы все-таки смешали все. А, нет, подожди, у нас вот это будет отдельно. Все? Все? В принципе, все. Сервируем. У нас готово. Вот такая вот. У нас готово. Так, и пока Семен нам сервирует, скорее всего, наверное, последний вопрос тоже традиционный, который мечты. Ну, например, кем ты видишь себя через 10 лет, через 15 лет? Кроме того, что ты говорил, уже хочешь стать известным актером. Хочу быть известным стримером. А это что такое? Стример. Сейчас платформа есть Twitch, Ага. где человек сидит онлайн, играет в игры и все это комментирует. Смешно. Ставят камеру, тут игра, и все люди это все зрители смотрят, кидают тебе донат. Да, и за это деньги еще деньги платят. кидают, да. А ты играешь, и такой, нифига, тут Да, можно, да, оказывается, да, такой просто уровень. А раньше эмоции, было просто так, да? эмоции, да. Ага. И это очень сильно сейчас на самом деле развивается. Ух ты. На Западе очень это давно развито.
А у нас в России только чуть, только Только начинается. начинает. Да. Ну так как то есть, Относительно получается, недавно. Да, относительно. ты два в одном уже хочешь соединить. Да. За двумя зайцами. И вроде И как поиграть. Да, и поиграть. И Да. мимикой поиграть. И мимикой поиграть, и побазарить, актерское Да. мастерство Да, свое. да. И за это тебе еще и как бы... А вот- То есть полноценная работа получается. Сколько у тебя там подписчиков? У меня сейчас на Твиче очень мало, 120 человек вроде. 160. 160. Тысяч или 100? 160 человек. А, просто. человек, хорошо. Я только-только начал. Вообще только-только. А Я еще сколько, не а сколько установил. нужно, чтобы начать монетизировать? А, Или от чего это зависит? Да это зависит на самом деле от... тебе же даже зрители может кидать. Тебе, и даже если, грубо говоря, 10 человек тебя смотрят, из них тебе один может тебе задонатить, вот тебе и деньги. Все. Так, ну то есть специально никто там за Да. количество этих не Да. идет. Но можно монетизировать, конечно, рекламу вставлять, там, это свои. по-другому, да. Ну, если много просмотров. Да. От Твича также. Ага. Это все онлайн, либо там запись тоже можно посмотреть? И запись есть, и онлайн. И все это все комбинируется. Грубо говоря, делаешь лучшие моменты, нарезки делаешь и на YouTube закидываешь, как скетч. Вот. Там очень много ходов, выходов. Можно развивать это. Ну, понятно. Ну, то есть, Целый ты стром. пробовал что-нибудь комментировать, например, спортивные соревнования? Нет, ни разу. А желания нету, ну, то есть по скилл свой повышать? Я бы комментировал, попробовал комментировать именно киберспортивность, ну, именно доту. Да, Dota, да, сейчас Dota же Counter-Strike, вообще да, же страшно да. популярная, то есть Можно даже на федеральных каналах матч показывают Да. частенько Dota 2. Сейчас ставки тоже делают именно вот Контру на... там показывают, да. да. Ну. Очень сильно киберспорт. Вот Киберспорт. только-только начинает в России все это, Эля. да. А вот в Китае это же давно уже, даже у них Да, во всем университеты мире есть, да. давно-давно, да. У нас Миллионы только- долларов разыгрываются в Доту, в Контру то же самое, да? Кстати, наши вот недавно же выиграли Выиграли, да. International Dota. Да, я знаю. Нужно передать ложки. Я вроде старый тоже, но я знаю. Так, ложки. Ложки для того, чтобы мы уже кушали. да? А это Ложку тебе. Ложку. вкусно, будет вкусно. Просто вкусно говори. И Просто вкусно. все же у нас, да? Да. Пробуем, друзья, пробуем. Берем и пробуем. Время у нас обед, передача выходит вечером, но мы снимали днем. У нас как раз обеденная трапеза получается. Приятного аппетита, друзья. Почему? Приятно. Получилось? Получилось? Так должно было быть. Да? Мне нравится. Мне тоже нравится, но оно чуть-чуть пожиже должно было быть, да? Да. Не, ну, в этой вариации тоже очень. Побольше молока надо, да? Или побольше сметаны? В общем, что-то забыли. Ну, ты Но делаешь вкусно, обычно но пожиже. это мне нравится. Не, мне кажется, здорово. Я обязательно все это съем. Могу стоять и кушать. Так, передача наша, друзья, подходит немножко к своему логическому завершению. Виталий, спасибо, что был гостем нашим. Вам спасибо, Да, что пригласили. традиционное тоже, мы никак от традиции не отходим. Пожелание нашим телезрителям. Пожалуйста, вот от Виталия Щукина. Дорогие телезрители, желаю вам самое главное здоровья. Вкусно готовьте, вкусно ешьте каждый день, чтобы у вас все обязательно получалось. Занимайтесь любимым делом, развивайтесь, и у вас все тогда обязательно получится. И самое главное, не сдавайтесь. Ну что ж, Семен Тарбахов, Виталий Щукин. Виталий, спасибо еще раз. Спасибо. Что был Спасибо. гостем. Спасибо еще раз. Программа «Просто вкусно». Уходим за кадр. Всего доброго вам желаем. Мы продолжаем кушать. Обязательно нам надо доесть. Всем пока. Еще раз зовите потом. Лето.